и запрошу турнир буднего дня, среда, 2 липня 2025 рік. Теннис холл, академична. Ставлю она Анатолий, Антоний Власов, ставлю на Карпенко Дорож. А вы что, уже знаете, Антоний пары? <laughs> Ничего себе, все себе. Раньше, чем горишка. Так, Интересно, ставка принимается. Ну, еще бы поставить кто с кем. Также разобраться. Так, принимаются, будь ласка, ставьте плюсики, кто на кого. Да, приветствую Геннадий. Геннадий с нами приветствует. И мне также нравится. Поприветствуйте глядачив, теннисисты. Вы же не только для себя, правильно? Давайте так. Мы озвучим этот момент. Вы также и для глядачив, и для орешков порадуйте нас своей игрой. Проигравших не будет. Теннис для развития любительских мастеров. Давайте так, мастерс, лайф, да, лов, вот так, наверное, лучше будет. Поэтому порадуйте нас своей игрой, поменьше помылок, побольше хороших сейвов, укороченных нам нравится также под сетку, да? по линии, меньше спорить, также и пусть перевожие ну, сильные здесь все, э, э, наиусписнейшие, так. Фартовый, да, Дякую за увагу, приветствую глядачи, опять же, и приветствуем еще и еще раз наших спортсменов, наших участников змаганий. Так, представили всех, да? Да, Артем Карпенко, Несподивно, хотя видите, в стартовом протоколе, в стартовом листе мы не видим имя Карпенко. Кого заменил Карпенко, давайте также проследим, посмотрим. Кого заменил Карпенко? Нагорного Александра, это хоккеисты. Кстати, хоккеист заменил хоккеиста. Ну, разные команды. Артем за Арсенал играет, а Нагорный Александр Спартак. Спартак Винница. Чемпионы места. Арсенал чуть побольше будет, Спартак чуть поменьше. И так, но это к теннису пока не имеет отношения. Так что поднимемся. И всем гарного настроения. Абишка с вами, мистер let's go, let's go.